Вітаю вас, шановні жовтовоці, у новому 2019 році. Розпочався новий рік, і жовтоводці, не дивлячись на усі негаразди, а точніше, дивлячись на всі негаразди, і проблеми сподіваються на покращення в цьому році. Ми вирішили в Бліц опитуванні запитати у жовтовоців, куди б вони розподілили частину бюджетних коштів, на яку сферу життя, і де в чому вони чекають покращення. На що б жовтоводці хотіли, щоб витрачались кошти, на яку сферу життя, там культура, освіта, медицина, можливо, якісь є ну, свої там зауваження? Не тільки ж дитячі майданчики. Зіна, звісно. Хотімо, щоб і на культуру. не то, что культура, да, нам надо развиваться, и молодежь должна где-то отдыхать, и где-то себя вложить, и спорткомплексы должны не то, что развиваться, потому что нас, насколько все <св> в сравнении с Европой запущено, не то, что слово запущено. Хочется же наша молодежь, и мы тоже же везде могли ходить, развлекаться, развиваться, а город, да, просто умирает. Ну, а вы на что бы вы тратили, например, частину бюджету развития? не знаю, мэр города должен обеспечить, это, чтобы дети были, майданчики были все сложены, все было здраво, все отремонтировано, и чтобы могли пойти даже в тот спортклуб, там должен бассейн работать без проблем, чтобы мы даже об этом не думали. Мы взяли абонемент, пошли и все, пожалуйста, для нас. Ну, естественно, что же так вот, и дороги. И даже эти школы, они должны развиваться, там, не знаю, дитё должно прийти в школу, и у него должно быть все. Там и эта Петраківская роспись должна быть, и всякие, ну, не знаю, даже вот какие-то там развивающиеся игры должны быть, что не должны родители стягиваться на это. Просто дети должны приходить и в удовольствие развлекаться, в удовольствие пойти даже отдохнуть родителям даже эти кинотеатры, они должны быть, они должны быть в городе. Не то, что тут хочется тебе пойти, просто выйти, прогуляться, посмотреть, вот сесть, то, что вот и взять билет и пойти, тут, вот, ага, вот это я хочу посмотреть, хочу отдохнуть, хочу поразвиваться. Разнообразие. Да, разнообразие должно быть, не то, что должно быть, а обязано. Хочется просто хотя бы для этих пенсионеров, для инвалидов, чтобы хотя бы что-то делал город, чтобы люди как-то могли... Просто жить могли пойти в аптеку, получить это лекарство бесплатное. Хотя бы могли бы пойти купить этого кефира несчастного себе, какой-то кусок колбасы. Когда помощь должна быть для этих людей, потому что это ну, люди-смертники, потому что дышат, живут в таких условиях, что не каждый может выжить. Ой, дороги Хмельницкого. Угу. Хотелось бы, чтобы... Було зроблено, тому що ну, взагалі там вторая половина, там взагалі не можна ні йти, ні їхати. Так, до стадіону ви маєте да. до стадіону. Да. Хотілося б, звісно, я навіть не знаю, відноситься це до цього чи ні. Але жеки, щоб робили більш-менш відповідно, тому що це не підняли, а действий ніяких. Послуги маєте на увазі. На дані послуг. послуг. На не послуг так. Да? Да. вони плачуть, що в них немає грошей все час. Вірно, так, да. освіту хочеться, щоб дітям було краще і тепліше, і класи були покраще. Да, хочеться, щоб і субсидія, як то ну, двигалося вперед, що я думаю, що не те так шикарно у нас пенсіонери живуть, тому їм приходиться оце вихажувати там по два-три місяці за субсидіями. То теж, звісно, хотілося б, щоб обслуговування. Хоча я заходила, теж інтересувалася, що вже пенсіонер. То вроді як ну, на кінець місяця пригласили. На субсідію. Да. Uh -huh. А як там вийде, не знаю. Я б хотіла, щоб була пенсія нормальна, так як вони балакають язиком самим. По телевізору 3600 600 вже годів п'ять дожні. вони 8 гривні осось добавили і живи як кучив продукти дорогие, все дороге життя немає на ліки тратиш гроші а життя не знаю як дальше жить Ну наверное благоустройство города и в смысле как-то вывозить мусор чтобы было меньше мусора у нас в общественных местах вот на Бульвар Свободы и везде, и везде урны с мусором стоят. И, то есть чисто место не дуже подобается как оно ну, працює. То есть, ну, именно и наши больницы тоже сейчас в очереди. То есть в этой сфере как-то, чтобы больше было внимания и больше специалистов. Ну, конечно, это не от нас зависит, но вот это здравоохранение. Хотелось. Да, да, и убирать нормально город, чтобы город был чистый, и летом тоже трава везде, то есть в других городах более чище, чем у нас. Хотя у нас мэр, мне нравится, как он работает, и все. Ну, может, не хватает денег. Не знаю, как насчет денег, но я в первую очередь наведу порядки с стоянками таксистов, со знаками, каких... В принципі, половину ну, стоять в тих містах, що вони там не треба, або взагалі відсутні. Ну, Якби з мером навчалися на цю тему, ну поки тишина, сказав, зробимо, і в ітоки вже більше 4 місяців тишина. Те, що війна закінчилася то устали всі від війни. вже. От да, не помішало б, а то всі прем'єри, які хоро... ну, там, от кіборги були, гвардія як всі прем'єри в великих городах, а у нас люди сидять по телевізору, і інтернет. От би кінотеатр не помішав би, звісно. Ми цікавимося у жовтовоців, що б вони хотіли змінити в місті в 2019 році, на що б виділили кошти з бюджету участі для покращення життя у місті, в яку сферу. Не, ну, треба дороги зробити, це раз. І жилой фонд треба ремонтувати. Я тут с 1957 -го года я знаю, какой был город. Город запущенный, город грязный. Никто ничего не хочет делать. Пусть мэр не обижается, и кто будет смотреть это. Это надо менять. Даже вот сейчас ты идешь, посмотрите, идут бабушки, не посыпано ничего это. Город Труженик. Люди выработали свой стаж. Кругом вредное производство это. Молодежь уехала. Вот так и остались мы это. На медицину, за медицину сказать ничего не могу. Это. Там всегда очереди, очереди, очереди. В аптеках все дорожает. Конечно, хочется изменить это все к лучшему, чтобы все это было доступно. Сейчас доступно оно есть, но денег, как говорится, не хватает. Вот и все. Вы думаете, реформы приведут до покращения? Зараз реформы всюду, и в медицине, и в освещении. Не дело в, в том, что это реформы только на бумаге. Мы только делаем, мы берем дело, деньги под реформы, и больше ж мы никуда они не вкладываем. деньги оседают в карманах высоких чиновников, и на том дело все кончается. Мы же это прекрасно видим. У нас не работает ни милиция, вон кабеля рвут, кабеля связаны с этим. Ямы вон у нас по всему проспекту, как говорится, Хмельницкого. Они что же с самого лета, и что их нельзя закрыть это? Потому что бег... Конечно, бегают дети, бегают взрослые, к тому, что это. На это же никто внимания не обращает. Сейчас деревья попилили, просто стыдно смотреть. Рядом дерево, где ему надо было, забрали, то обломано. Но ну, обрежь его красиво, чтобы не приезжать потом второй раз. Сейчас всем все байдуже, как говорится. Все пустили на выживаемость. А сейчас будут выборы идти, все будет отдано выборам. Кто за что, что победил, прошел их не президент народ остался сам собой. Наедине со своими мыслями, с болячками, работы нет. У меня двое детей, он поставляли квартиры, поуезжали. Четверо внуков. Все они на Киеве. Ну что, мы бы с бабушкой тут оживаем потихоньку и все. И так большинство кого не встретишь. Вот это наша беда. Ну, вы бы сделали первую справу и дороги, да? Я так понимаю. Вот. на что бы вы гроши вытратили? Во-первых, у нас совершенно не заботятся о детях. Как бы там она ни говорила, что у нас был детский пляж, он в черте города, его забросили, бросили на произвол, сделали на веселой Ивановке. Я, внук проезжает летом, я туда хожу. Подъеду на автобус. автобус какой-то, я не знаю, автобусом его не назовешь, он набивается до столько... Что? и мы к пляжу не можем подъехать, приходится по а бабушки, я сколько наблюдал, и трое, и внуков, и четверо, они по этой жаре идут туда целый километр. Это очень просто сделать, и пусть подвозят туда, пусть будет немножко подороже. Отже, як ми чуємо, в основному озвучуються проблеми дороги, пенсії, субсидії, відсутність місць відпочинку і так далі. Жовтовоці сподіваються на те, що бюджет, участі розподіли кошти на усі соціально-культурні сфери життя жовтовоців, і в них все ж таки настане покращення.